Очаг с огнем – это уют, романтика и стиль. Камин давно не ассоциируется только со строгим классическим интерьером или традиционным деревенским домом. Существует 4 типа домашних очагов: традиционные, электрические, газовые и биокамины. Традиционным каминам нужны дрова, и их надо устанавливать при планировке будущего дома. Их названия идут от источника топлива. Выбор зависит от личных предпочтений, места установки и бюджета. При этом можно подобрать камин для любого помещения, от большой гостиной в загородном доме до маленькой лоджии в городской квартире. Камин в современном интерьере. Дизайнеры подбирают современные модели каминов для любой комнаты. Даже небольшую спальню, оформленную в стиле хай-тек, можно украсить камином. Металлические с жаропрочным стеклом, угловые и подвесные конструкции удачно впишутся в интерьер городской квартиры.